Южная Африка страдала несколько десятилетий. Общество, пораженное расизмом и разрушенное апартеидом страны, все больше проявляло недовольство, и нация постепенно начинала изолироваться от остального мира. Спасение Южной Африки никогда не обещало быть легким. Процесс этот продолжается и поныне. Но движется он по пути, начало которому было положено Нельсоном Манделой. Он стал человеком, который привил в своей стране дух свободы, толерантности и справедливости. Он стал человеком, который подарил надежду своим соотечественникам и всему миру. История Южной Африки в значительной степени можно охарактеризовать как историю столкновения культур. Первыми поселенцами на этой территории были племена, которые занимались сельским хозяйством и скотоводством. Они основали деревни, главами которых становились вожди и в основном вели мирную жизнь. Ситуация изменилась в середине 17 века, когда юг Африки стал важной частью торговых путей. Вскоре эту землю населили белые люди, приехавшие из Голландии и Германии. Они нарекли себя африканерами и разработали собственный гибридный язык. Некоторые из них также привезли с собой своих чернокожих рабов, потомки которых со смешанной кровью положили начало нации цветных. В начале 19 века контроль на территории получили выходцы из Британии, и их поселения начали быстро расти. На территории в истории Южной Африки теперь сосуществовали две нации – белые африканеры, которые в основном занимались сельским хозяйством и на их языке назывались бурыми, и британские переселенцы, которые пытались их контролировать. Независимые по духу африканеры были недовольны своим положением в сравнении с британцами, и среди них росли националистические и консервативные настроения. Кроме того, они яростно презирали негров, захватывая их земли и порабощая народ. Среди них глубоко укоренилось мнение, что негры относятся к низшей расе. И это мнение господствовало в Южной Африке в течение многих лет и было основой национальной политики страны на протяжении почти всего 20 века. 18 июля 1918 года на свет появился ребенок. Жизнь его началась скромно. Он появился на свет в хижине в красивой, но бедной аграрной деревне Мвезо. Фамилию ребенок получил Мандела. Он был сыном вождя хоза и первым членом семьи, получившим среднее образование. Затем продолжил обучение Праву, работая одновременно охранником на золотоносном руднике. Попав в Йоханнесбург, Мандела, который до этого не сталкивался с ужасами и жестокостью расизма, испытал настоящий шок. Он увидел страшную нищету и отчаяние чернокожего населения Южной Африки. Для них жизнь была сплошными трудовыми буднями без малейшего проблеска надежды. Получая гроши за самую ужасную работу, они жили и трудились в нищенских условиях, представляя собой лишь источник дешевой рабочей силы для белых работников работодателей, которые их безжалостно эксплуатировали. Потрясенный увиденным, Мандела наполнился решимостью сделать все, что в его силах, чтобы добиться перемен. Он заочно получил степень бакалавра гуманитарных наук и поступил на работу клерком в юридическую фирму. Он начал изучать право в университете Витватерсранда, где попал под влияние радикальных идей и некоторых аспектов черной политики. Именно здесь он познакомился с членами Африканского национального конгресса, АНК, демократического движения за права чернокожих. В 1944 году он вступил в ВНК, что стало серьезным шагом в начале политического пути. Как говорится, он оказался в нужное время, в нужном месте. Отношение к чернокожему населению в Южной Африке было ужасным с того времени, как в стране появились первые белые переселенцы. Но в начале 20 века, по мере роста консервативных настроений, произошел фундаментальный сдвиг. Расизм теперь перестал быть индивидуальным вопросом. Он проник в законодательную сферу. Суровая сегрегация и земельная законодательство Стали статусом кво. Для многих чернокожих жизнь представляла собой череду унижений. У белых детей было больше независимости, чем у взрослых чернокожих, которым для передвижения необходимо было иметь пропуск. Разделен был транспорт, школы, пляжи и даже скамейки и туалеты. Негры не имели права участвовать в голосовании и насильственно переселялись из городов в сельскохозяйственные поселения подальше от белых жителей. Это насильственное переселение позволило белому меньшинству завладеть более чем 90% Земли. При этом не все белые поддерживали сегрегацию и выступали против нее, но это почти не имело эффекта. Нельсон Мандела и другие молодые члены АНК формировали молодежный союз, с помощью которого была начата кампания за свободу, ориентированная на широкие массы состоящие из простых рабочих людей. Они разработали программу мирного сопротивления, чтобы путем демонстраций, бойкотов и забастовок инициировать крайне необходимые изменения в тот момент, когда как никогда раньше не ущемлялись права чернокожих. Результаты выборов 1948 года в значительной мере отразили главенство консервативных идей. По сути, это было голосование за сохранение режима апартеида. Новый премьер страны Даниэль Малан занял жесткую позицию в решении расовой проблемы. В этой тревожной ситуации АНК принялся расширять Молодежный Союз и обратился к своему действующему президенту Мандели, приняв его программу действий в качестве официальной политики АНК. Мандел оставался в Йоханнесбурге, и в то время вместе с Оливером Тамбо они начали свою юридическую практику, основав первую юридическую фирму ⁇ Чернокожих ⁇ в Южной Африке. Несмотря на официальные попытки закрыть фирму, друзьям удавалось продолжать работать. Африканцы, у которых не было никакого представления о законах и праве, получили возможность обратиться за бесплатными или доступными услугами. Для многих, кому грозила тюрьма, эта фирма стала спасательным кругом. Забастовки, бунты и суды способствовали тому, что расовый вопрос попал на первые полосы газет Южной Африки и Мира. Многие белые выражали ненависть к репрессивным законам и энергично протестовали против них, но их голоса легко сметались цунами консерватизма который воцарился в парламенте Южной Африки. АНК, члены которого хорошо понимали, что сопротивление правительства по отношению к нему будет расти, поручили Манделе подготовить план работы организации как подпольного движения. Его план М был подготовлен для ячеек секретной сети, чтобы руководство могло распространять известия среди обычных людей о планируемых забастовках. Мандела также сыграл важную роль в формировании многонационального конгресса народа и в разработке хартии свободы, которая сегодня рассматривается как образец документа, провозглашающего права человека. В середине 50-х Мандела столкнулся с тяжелыми обстоятельствами, как политическими, так и семейными. Правительству порядком надоело политика, проводимая Манделой. Он был одним из 156 лидеров, арестованных и обвиненных в государственной измене. Это положило начало легендарному судебному разбирательству по обвинению в государственной измене, которое длилось с 1956 по 61 год. В середине этого судебного разбирательства Мандела заключил брак с женщиной, которая стала его большой любовью и главной поддержкой в его жизни, Намзама Винни Мадикизели. Безжалостно исполняя закон о пропусках, правительство продолжало ужесточать правила, пытаясь задушить любые мысли о свободе. Пагубная система пропусков была введена в начале 18 века белокожими рабовладельцами Южной Африки с целью контроля своих рабов-мужчин. К 1950 году пропуск, который представлял собой буклет, содержал имя, племенную принадлежность, фотографию, номер, разрешение на перемещение, работу и нахождение в определенной зоне, информация о судимостях и налогах, и справку с места работы, которая должна была заверяться у работодателя ежемесячно. Пропуск всегда необходимо было иметь при себе, по пути на работу или даже просто при выходе за дверь дома. В случае его отсутствия человека немедленно арестовывали. Если справка с работой не была заверена, человек признавался безработным и его направляли в его резервацию. Наша политика на языке африканс носит название апартеид. И я боюсь, что ее часто понимают неправильно. Она могла бы быть легко и, возможно, гораздо лучше описана как политика добрососедства при которой признается наличие различий между людьми. И хотя эти различия существуют и их необходимо признать, в то же время возможно жить вместе, помогать друг другу. И лучше всего это получается, когда люди относятся друг к другу как хорошие соседи. Утром 21 марта 60 года около 5000 человек собрались на акцию протеста против системы пропусков перед зданием полиции в Шарпевиле. Организаторы известили полицию о проведении ненасильственного протеста, и офицеры могли беспрепятственно находиться внутри толпы собравшихся. Среди них были простые люди. Бабушки и дедушки, молодые мужчины, женщины среднего возраста, дети. Все вместе они были как один человек, который ищет не неприятностей, а способ жить лучше. В толпе преобладало хорошее настроение. Собравшиеся говорили о готовящихся заявлениях, новостях относительно вопроса пропусков. Атмосфера была спокойной и праздничной. Люди рассказывали истории и пели гимны. Никто не говорил им прекратить петь. Никто не говорил им расходиться. Люди не думали о плохом, когда над головами пронеслись истребители Сейбр, и даже когда появились несколько бронетранспортеров. И когда полиция открыла огонь, Люди не могли сразу поверить, что это происходит на самом деле. Люди начали в панике разбегаться. В течение нескольких минут полиция расстреляла около 700 патронов, стреляя из пулеметов, винтовок и пистолетов. 60 человек уже никогда не вернутся домой из Шарпевели. Среди них были 10 детей и 8 женщин. Еще 180 человек получили ранения. 50 из них женщины и дети. Эти люди хотели лишь уважения, а получили совершенно обратную реакцию. Большинство убитых и раненых получили ранения в спины. Протест в Шарпевиле был организован Панафриканским Конгрессом, который представлял собой часть, отъединившаяся от АНК. Они нанесли ответный удар, организовав забастовку, которая длилась в течение двух недель и в которой приняли участие более 95 рабочих. Разгневанная молодежь осаждала города, и по всей стране яростно свирепствовали толпы людей. Как и ожидалось, АНК и ПАК попали под прямой запрет и Мандела вновь был арестован, Правительство объявило чрезвычайное положение, призвав вооруженные силы и проведя аресты. В конце концов, контролировать ситуацию становилось все труднее. Расстрел в шарпевели как стало понятно позже, стал, безусловно, одним из определяющих моментов в борьбе за свободу. Это событие вызвало возмущение людей по всей стране. И даже консервативная пресса настаивала на отмене закона о пропусках. На международном уровне освещались проблемы экстремистского режима в Южной Африке. Организация Объединенных Наций первой высказалась по вопросу внутренней Внутренней политики страны. Технически оставаясь на свободе, Мандела понимал, что так продолжаться не будет. Судебное разбирательство широко освещалось в западных СМИ, и он стал символом движения против апартеида. А АНК стал известен как незаконно действующая организация. Африканский народ хочет и требует права голоса для каждого человека. Народ хочет политической независимости. Видите ли вы возможности для развития африканского народа без вытеснения из страны европейского населения? Мы ведем четкую политику, согласно которой Южная Африка – это страна для представителей многих рас. Для представителя любой нации в стране должно быть место. Уже более года Мандели успешно удавалось ускользать от властей. Так или иначе, он всегда находится на шаг впереди легиона информаторов правительства. Черный первоцвет, как его прозвали, использовал приемы маскировки, чтобы не быть разоблаченным. В это время Мандела разрабатывал план следующего этапа вооруженной борьбы. Он разработал программу саботажа, при которой планировался захват объектов государственной инфраструктуры, в частности, таких символов апартеида, как служба оформления пропусков. Целью было только имущество. Жизням людей ничего не должно было угрожать. Он намеревался дестабилизировать правительство и подорвать уверенность международного сообщества в стабильности Южной Африки, чтобы побудить его вывести свои деньги из страны. Но АНК пропагандировала ненасильственную борьбу, а для этого плана ему требовалась поддержка другой организации. Так появилась Умконте в Сизве, сокращенно МК, в переводе «Копье нации». Позже, в 1961 году, МК начала проведение скоординированной кампании партизанской войны. Но, несмотря на высокие идеалы, человеческие жертвы были неизвестны. В этот момент Нельсон считал, что у АНК нет другой альтернативы, кроме стратегического насилия. И он возглавил вооруженное крыло организации, проводя диверсии против правительственных войск и объектов, таких как административные здания, линии электропередач, телефонные станции и железные дороги. После 17 месяцев нелегальной борьбы он был арестован и осужден на 5 лет тюремного заключения. В 1964 году Верховный суд притории снова осудил его и приговорил к пожизненному заключению. Его вторая жена и соратница Винни с ребенком на руках видела, как его увозили. Его повезли в печально знаменитую тюрьму Робин Исланд в заливе Тейбл, где его ждал тяжкий труд на известняковом карьере. В 1985 году президент притории Ботта, посулил ему освобождение при условии того, что Мандела отказывается от вооруженной борьбы. Тем временем за границей ширилось движение в поддержку запрещенного АНК. ООН наложила эмбарго на торговлю с ЮАР. А на 70-летие Мандела в 1988 году примерно 400 миллионов человек наблюдало за концертом, в котором приняли участие звезды рока и поп-музыки. В самой Южной Африке правящая национальная партия обрела нового лидера деклерка который начал процесс демонтажа апартеида и вел переговоры по освобождению манделы 11 февраля 1990 года он вышел из тюрьмы виктория верстер где у ворот его ждала винни и радостная толпа несмотря на празднество было очевидно что 27 лет тюрьмы сказались на здоровье у него были проблемы с простатой ходили случаи, что у него туберкулез и диабет тем не менее это был праздник в следующем году АНК провел свою первую национальную конференцию, на которой его выдвинули на пост президента. И он возглавил свою партию на переговорах по проведению первых выборов в стране с участием всех рас. После убийства лидера АНК Криса Хани в апреле 1993 года, Мандела в своей знаменитой речи призвал нацию к спокойствию, окончательно отказавшись от насильственной смены власти. Демократические выборы прошли 27 апреля 1994 года. АНК выиграл выборы с подавляющим преимуществом 62%. Мандела стал первым чернокожим президентом страны. Став первым президентом новой демократической Южной Африки, Нельсон Мандела столкнулся со сложнейшей задачей объединения ее граждан и строительством мостов в будущее. Но, будучи любимым общественным деятелем страны и символом мира и свободы для всей планеты, Мандела как нельзя лучше подходил на роль лидера Новой Африки. Мандела, названный отцом нации, использовал свое влияние, чтобы распространять образование, привлекать инвестиции и улучшать условия жизни. Это был трудный путь для Южной Африки из-за ужасающей бедности и высокого уровня преступности. Чтобы сплотить белых и черных граждан страны, Мандела использовал даже спорт. Новый президент решил покончить с изоляцией Южной Африки и с ее репутацией страны Парии. Он путешествовал по миру, восстанавливая дипломатические и экономические отношения. От президента Германии до королевы Елизаветы II все влиятельные люди планеты хотели встретиться со знаменитым лидером Южной Африки. Я поднимаю свой бокал за здоровье, счастье и процветание всех людей Южной Африки. Но Мандела нигде не задерживался подолгу. Он писал, где бы я ни путешествовал, я всегда скучал по знакомым мне образом. Свалкам у шахт, по цветам и запахам, которые присущи только Южной Африке и прежде всего по людям. Мне не хочется надолго уезжать. Для меня нет места лучше, чем родной дом. Лауреат Нобелевской премии мира Мандела постоянно оказывал поддержку в борьбе за права человека во всех областях земного шара. Как, например, борьбе Далай-ламы за независимость Тибета. Мандела известен своими рубашками в стиле батик, которые он носит даже на официальных приемах. В его честь они были названы Мадиба. Несколько домов моды снабжают его новыми Мадиба. Его стиль перешел в парламент, где традиционные африканские и индийские одеяния сменили строгие костюмы. За пять лет правления Мандела сделал многое, чтобы преобразовать Южную Африку из страны, где царили российские правила апартеида, в подлинно демократическое государство. Мандела покинул свой пост в 1999 году. Но не оставил общественную деятельность. Несмотря на рак простаты, неутомимый лидер в свои 80 лет продолжает кампанию по борьбе за права человека и против бедности.